Всех приветствую на канале Ветлч. И сегодня я вам расскажу одну историю, которая у меня приключилась на Део Матизе. В общем, у меня на кочках при маленькой когда скорости едешь, и если кочки небольшие, появились удары в передней подвеске, в общем, спереди автомобиля. Вот. И непонятно было, то ли это стойка правая, то ли это еще что-то. Вот. Сейчас я вам ролик включу, послушайте, какие удары это. Вот сами видите, удары очень сильные. В общем, я залез под машину, посмотрел, и что я обнаружил. Вот рычаг, как видите, передней подвески, шаровой, вместе с шаровой. В общем, лопнул пыльник. Вот это вот старый рычаг. И у него вот здесь, где сайлентблок, как видите, стерла юбку. И он как-то даже вылез сюда, в эту сторону. Вот. Вот этот рычаг уже меняли, потому что левый у меня стоит еще родной. Вот, этот рычаг уже меняли, потому что я увидел, там резали болгаркой, потом варили сваркой точечной. Я это все вижу прекрасно, что его меняли. Скорее всего, тут маркировки толком не видно, но это не Део и не джемовский рычаг, это скорее всего Китай. Почему? Потому что я поехал на рынок. Вот, поехал на рынок, начал искать рычаг себе хороший. Жемовских уже рычагов нету. Если и есть, то их очень тяжело найти. Как видите, вот еще шаровая ходила, но она все там уже ржавая, там уже все коричневое, попала вода, туда пыль, все. Вот он и бил, он туда-сюда ходил, вот он и бил. Вот, значит, смотрите, я купил СТРовский, вот, рычаг. Это делает Корея. Он у нас в Челябинске стоит 1100. И его считают на сегодняшний день. Если можно найти Део. Да, можно найти Део производителя. Но это надо под заказ, там, с Москвы. В общем, так тяжело найти. А вот этот СТРовский рычаг делает Южная Корея. Он полностью подходит на Део Матиз. Вот, 1100 он стоит в Челябинске, и он считается на сегодняшний день один из таких хороших рычагов, которые действительно можно смело покупать. Значит, смотрите, вот у него у СТРовского, и который у меня стоит рычаг еще родной деовский, жемовский, у него вот здесь вот прям золотистый вот такой пятак, а вот здесь вот непонятно, то ли тут металл, то ли тут что, тут вообще непонятно, короче. Что это такое? Но факт то, что это китайский. Я вам точно говорю, потому что я ходил по рынку, специально интересовался, с людьми разговаривал. Китайские, да, можно купить за 500, 600, 700 рублей. Там в зависимости от производителей. Там производителей сейчас, кстати, очень много, которые делают рычаги. Вот. И Китай, галимый Китай везде почти. Вот это вот СТР, который делает, да, вот хороший. В общем, я поменял полностью рычаг, поменял все резинки заодно. Но вот резинки еще были в хорошем состоянии, все, которые стояли. И в самом рычаге вот здесь, вот, потому что когда меняли, видимо, все и меняли. Но я все равно поставил новый, у меня были деовские. Вот, и я все поменял. Машина сразу, конечно, изменилась после замены рычага. Что тут говорить. Удары прекратились. Я уже говорю, я не буду вам показывать, как это все меняется, потому что в интернете роликов полно. Зайдите на Мир Матизов, где Владимир Труфанов там рассказывает, как он меняет и переднюю подвеску, и заднюю подвеску. Это все увидите, там все элементарно. Я сам все это делал в одного. Машину задрал просто кверху, подлез, все разобрал. День у меня ушел на это. Я так, с перекурами, потихоньку, не торопясь. Так что
вот такой вот у меня ролик получился. Следите за своим автомобилем и именно следите вовремя. Если почувствовали какие-то стуки или удары, тем более удары в подвеске, это очень серьезно. Мало ли что, может и колесо сложиться. И всем всего доброго, всем пока.